вопроса введения чрезвычайного положения на территории города Твери по состоянию дорожного полотна. Соответственно, этому в течение ближайшей недели, после того, как это предложение созреет, я думаю, 2 дня юридическую основу подвести под это дело, для того, чтобы перекрывать улицы по какому-то графику, еще чего-то, в течение недели внести необходимые изменения в бюджет и, соответственно, этому начинать работу. И привлекать не наших подрядчиков, которые вот так с холодным асфальтом и с лопатой, с КАМАЗа кидают, а кого-то другого, если есть необходимость. Точно так же, как мы убирали снег. Опыт есть.